Итак, наш огонь в камине. Скорее всего, это даже не огонь, а угольки. Ну а теперь мы включим свет и посмотрим, как устроены наши угольки на самом деле. На самом деле это обыкновенная гирлянда красного цвета. Вот она запитывается от сети. Проводок этот, в принципе, можно пропустить через заднюю стенку, там где ДВП прибивалась, и установить выключатель сзади камина, тогда всех проводов не будет видно вообще. Ну а сверху мы задрапировали просто-напросто коричневой тканью. И теперь давайте, если я выключу, то вблизи можно будет увидеть поближе. Это обыкновенные декоративные камушки, которые укладываются сверху на нашу новогоднюю елочную гирлянду. Такую гирлянду можно купить в любом магазине перед Новым годом. Вот такой вот у нас получился каминчик.